Лагер, и сегодня обзор делаем механизма. Механизм очень простой. Камин. Стол. Значит, пока это то, что надо. Так. Сюда ложим. Здесь берем ведро воды, ложим в эту, берем железную решетку, ставим так, нажимаем, так работает, потом опять нажимаем, отключается. Если мы так нажмем, опять так, ничего не будет. Так, нажимаем, отключаем, нажимаем, включаем. Итак, если сколько. Всем пока. И еще подписывайся на канал. И если что, поставь лайк. Это не так сложно. Это не так сложно. Пока.